Всем привет! Я Оля, посткроссер из Польши, и это первая часть входящей почты в июне. И сегодня мы посмотрим открытки, конверты, которые мне пришли от друзей по переписке. Официального посткроссинга сегодня нет. Открытки для лотереи, небольшой заказ Тиму, и прямо перед съемкой мне принесли эту коробку, и мне срочно нужно посмотреть, все ли там в порядке. Давайте с нее быстренько начнем. Иди сюда. Предыстория. Это мист для тела, который я заказывала 24 мая. Это подарок от моей подруги, которая приезжала ко мне на день рождения и дарила мне куклу, если вы помните, если смотрели. И также это как бы ее подарок, заказ этого миста. Да, это он. Рассказываю. У нее был такой же, я увидела, почувствовала запах, мне очень понравился и мне захотелось. И я заказала. Сегодня 11 июня. Только сейчас я его получила. Вернее, сначала я получила номер 62, и очень долго длилась переписка с сервисом обслуживания клиентов. Очень долго это шло на возврат, то, что мне пришло неправильный товар. И только сегодня я дождалась с 24 мая этот подарок. На этот раз все правильно, все хорошо, и мне положили еще пробники. У меня в прошлом заказе были пробники. Наверное, они решили меня немножечко задобрить и еще положить. Но это, кстати, другие. И что-то еще, да. В прошлом заказе было только 2 пробничка. Один из них мне понравился, один нет. Ну и, конечно, какие-то буклетики. Это вообще немецкая. Я пытаюсь его открыть. Это вообще немецкий интернет-магазин с филиалами по всей Европе. И это мне ехало прямо из Германии, потому что, видимо, в Польше на складах не оказалось номера 71, а только 62. Либо они специально так отправили, либо работники перепутали. В общем, все было сложно, но наконец я счастлива. Давайте смотреть почту. Я не буду долго останавливаться на заказе Тиму. Просто так вот мельком покажу. Это наклеечки с котиками, наклеечки с кассетами. Очень ностальгично. Это не наклейки, это бумага декоративная в форме кругов. Некоторые ажурные, некоторые нет. И они тисненные, очень такие фактурные, интересненькие. Это тоже бумага, не наклейки, разных размеров. Здесь 100 штук в упаковке. Вот такое я еще никогда не заказывала, но видела у других. Это такое тканевое, скажем так, разные вариации. Ну и просто несколько бумаг также декоративных. Интересно будет этим попользоваться. И здесь у нас несколько наборов наклеек. По большей части я это заказала, чтобы дарить на подарки и также для призов моей лотереи. И также для лотереи вот такие вот номерочки, которые я клею на открытки, чтобы придать номер участнику. И вот такая книжка с 50 листами. Это кофейная тематика. У меня такая есть с девушками, и мне понравилось очень. Вроде бы как бы и выгодно, и симпатично. Но я думаю, что это мой последний заказ Тиму, потому что с 1 июля вводятся новые правила для заказов в Европу с таких сайтов китайских, как Алиэкспресс, Тиму и так далее. На каждый товар будет вводиться еще дополнительная пошлина, либо налог 3 евро. То есть вот товар, который стоит 1 евро, и я должна буду за него заплатить 4. Конечно, я на это не согласна. И буду искать другие альтернативные варианты, где можно покупать милые штучки. Да, еще была вот такая ручка. Это как перманентная ручка, тонкий маркер, которыми я люблю писать, когда подписываю открытки. На пробу. Именно такого еще у меня не было. Мне понравилось. Хорошо. Вот, это заказ Тиму. Уже за 10 дней июня, за 11, мне пришло 6 открыток для моей лотереи. Да, вот, собственно, я так и использую эти наклеечки. И мы их, конечно, будем смотреть, когда будет розыгрыш 11 или 10 или 12 июля. Я себе даю такой гибкий
план-график, чтобы я выбрала время, когда мне удобнее снимать, но чаще всего я снимаю в пятницу, как только почтальон прошел, и я вижу, есть у меня открытки на лотерею или нет, потому что пятница – это последний день на неделе, когда я получаю почту, и тогда я сразу же снимаю розыгрыш. Как правило, я не занята. Вот, это лотереи. И переписка по дружбе, и вот здесь был конверт от мамы. Ой, он был большой. Я его уже, конечно же, все достала оттуда, чтобы начать пользоваться, но я сняла для вас видео, поэтому я хочу сейчас вставить этот фрагмент, отправить вас немножко в путешествие в прошлое, а потом возвращайтесь ко мне и будем смотреть все остальное. Привет, я Оля из прошлого. Сегодня 2 июня, и я только что получила этот конверт от мамы из Беларуси. И давайте посмотрим, что там. А это почтовые марки, достаточно стандартные. Конверт дошел очень быстро. Это не заказное письмо, не заказное отправление, а просто отправление с отслеживанием. И его путь занял всего неделю. Это достаточно быстро между Беларусью и Польшей. Итак, в основном здесь будут какие-то вещи, которые я заказывала в магазинах Беларуси, либо просила маму купить, чтобы отправить в качестве подарков. Ну, что-то будет для меня, но в основном это будет все отправляться как подарки друзьям. Эти листочки, это заказывала я для себя. Их гораздо больше было заказано. Я просто попросила маму отправить мне 5 штук. Лист А4 для писем. Такой уже заранее украшенный. Зря, конечно, здесь вот это все печатали. Но обычно, когда я их использую, я заклеиваю декоративным скотчем. Ну, если не заклеиваю, ну и тоже ничего страшного. Они односторонние, достаточно плотные. Мне нравится. Я раньше тоже покупала такие листы. Дальше такая папка формата А4. Это папочка с милой лисичкой и другими животными. И она очень приятная, немного шершавая, с блеском, как позолота. И ее я попросила маму купить, чтобы отправить в ней некоторые вещи, которые отправятся в качестве подарка, я не скажу кому, чтобы это был сюрприз. Хотя, может быть, когда выходит сейчас это видео, возможно, эти подарки уже получены получателем, не знаю. В общем, это папка для подарка. Дальше. Вот такие миленькие наклейки с лисичками. Это набор. Здесь 4 листа. Я не знаю, они вряд ли повторяются. Наверное, там разные стикеры. Я не распаковываю, потому что это тоже для подарка. Даже есть чек. Вот эти закладки, магнитные закладки, это я заказала специально и для себя, и для того, чтобы кому-то дарить, и также для того, чтобы вкладывать в призы моей лотереи. Так что это для использования. Они очень-очень милые. И как будто бы немножечко голографические. Может быть, это не так хорошо видно, но они супер классные. Я люблю всякие милые вот такие вот магнитные закладки и просто милые вещи. Например, вот это маленькие маркеры, как фломастеры. И они двухсторонние, извините. С одной стороны он достаточно тонкий, этот конец, стержень. С другой стороны более широкий, как стандартный маркер-выделитель. И даже снимается вот эта вот лапочка. Лапочка. Один из этих маркеров полетит к Виктории из Украины. Она об этом знает, поэтому я спокойно говорю. Сюрприза нет. Мы давно об этом знаем, что один из этих маркеров для нее. И также для Виктории мама собрала небольшой пакетик. Я прикрыла, чтобы не читали. И это я отправлю Виктории от мамы. Это шоколад, мой любимый белорусский шоколад с соленой карамелью. Но это не для меня, это также на подарок. Для меня прилетит в следующем конверте. Вот такой пакетик с днем рождения. Красиво переливается.
долетают еще какие-то мелочи касательно моего дня рождения, но я его буду использовать как тару, как для хранения чего-нибудь. Может быть, я здесь буду хранить открытки для лотереи, которые мне приходят, либо какой-то другой вид полученной почты, а может быть что-то еще. Это очень удобно, он твердо стоит и держит форму. В общем, я подумаю, и он милый, красивый, симпатичный, просто даже как украшение интерьера. Дальше есть несколько почтовых марок. И это тоже все не мне. Вот этот вот лист с птичками. Это марки, которые уже не могут быть использованы как оплата в Беларуси. Это просто уже как сувенирный, филателистический лист. Но я его заказала ради птичек. Он отправится в качестве подарка. Вот эти две марки тоже отправятся в качестве подарка. Это все неиспользованные, вернее, сейчас их можно использовать, но они чистые, неиспользованные, новые марочки из новой серии, которую Беларусь выпустила для подарка. И вот здесь, так, как это показать, рассказать. Это марки, которые я купила также на сайте Белпочты. Они проштампованы, такой вид, знаете, марок продается, проштампованный, он гораздо дешевле. И, это для коллекционеров или там для декорирования, например. Есть целый набор, сейчас запутаюсь, типа садовинная огороднина по-белорусски, фрукты, овощи, вот это все, что выращивается в саду, на огороде. И эти марки полетят к Рэю из Филиппин, потому что в одном из моих видео он увидел вот также на конвертике такие почтовые марки с овощами. И он захотел, и я ему пообещала отправить с конверта, вырезать и отправить. Но подумала, что я же могу такие же проштампованные заказать специально, и я потом проверю, но здесь должен быть полный набор. Ставлю картинку, полный набор, то есть каждый овощ. А что я про фрукты говорила? Нет тут фруктов никаких. Это овощи, это все овощи, и каждый должно быть по одной штуки каждого вида. Я думаю, ему понравится. И эти марки, они как стикеры. Вот таким образом они наклеиваются. Не нужно размачивать оборотную сторону. Это уже стикеры, готовые к наклеиванию. Марки закончились. Ой, аккуратно. Есть у меня еще карандаши. Это карандаши с уточками. Вот такими миленькими. 2 карандашика тоже разлетятся на подарки. И 3 карандаша сейчас с лисичками. 2 из них летят на подарки, а 1, наверное, останется у меня, а может быть тоже полетит когда-то. Это обычные конвертики формата А5. Я просто заказала их на Белпочте. Даже сразу с такой формой. Ладно. Никогда не помешают дополнительные конверты. Дальше есть вот такие 2 тетрадки с лисичками. Очень милые. Особенно вот это. Обычные тетрадочки в клеточку. Тоже полетят как подарочки. И вот такая тетрадь с более плотной обложечкой, с голубыми котами. Я знаю, очень многие любят голубых котов. Я их не люблю. Но, тем не менее, в качестве подарка, мне кажется, эта тетрадочка, как блокнотик такой, тоже будет хороша любителю голубых котов. Дальше есть несколько открыток. Это мама купила мне. Я могу ее использовать. Разрешите вас нечаянно отхэппибёздить. Это такая игра слов. Отхэппибёздить это означает, это я объясняю для англоязычных зрителей, значит поздравить с днем рождения, но это в такой веселой форме, как бы заимствованы слова из английского языка happy birthday от happy birthday. Это глагол. Такая открытка.
3 открытки с запахом. Я очень люблю эти белорусские открытки с запахом. Если их потереть, очень приятный земляничный запах. Но если их не потереть, этот запах тоже чувствуется. Я люблю эти открытки и хочу, чтобы они всегда у меня были в наличии. Мало ли кому-то отправить, удивить таким. Знаете, кто-то же не знает, что есть открытки с запахом. Эти 2 открытки на зимнюю тематику. Я их заказала тоже для подарка девушке, которая любит зиму. Эти открытки на тему Хэллоуин я заказывала для себя, но мне они не понравились. Во-первых, они достаточно тонкие. Конечно, очень интересная картинка, очень веселый котик здесь улетает на шарах Хэллоуина. Ну, конечно, ее можно отправить, но она достаточно тонкая. Желательно ее отправлять в конверте, а не просто так. И вот эта тема Хэллоуин тоже достаточно симпатичная и яркая, но какие-то у нее уже совсем пошарпанные края, ну и такая же тонкая бумага. Ну, с краями можно разобраться, можно аккуратно обрезать, у меня есть резак, можно черным маркером зарисовать. Ну, в общем, исправить это можно, но толщину бумаги, плотность бумаги исправить сложно, если только наклеивать сзади что-то более плотное. Ну, в общем, в любом случае, мы, рукодельники, справимся, если надо будет. Дальше еще несколько открыток. Это открытки с аистами. Вот эти, кстати, это все 3 макси-карт. Вот это вот из серии «Рисуют дети». Вот такое гашение здесь. Малюют дети Беларуси. Это по-белорусски «Рисуют дети Беларуси». И 2 вот таких вот макси-карт. Я показывала вот эти 2 открытки в одном из прошлых видео, которые тоже я покупала для подарка. Теперь снова для подарка уже другому человеку. Такие аисты. И 3 вот таких одинаковых открытки. Мне просто захотелось их купить для себя, для использования, или, может быть, подарить кому-то, потому что здесь собака и ее щенята. И мне это показалось таким милым. И я не смогла удержаться. Теперь у меня 3 чистых открытки с такими щеночками. Еще 3 открытки на тему лисичек. Очень миленькие. Здесь по-белорусски написано «Чакай свое тепло», «Жди свое тепло», «Пойдем разом», «Пойдем вместе», «Легкости у сердца», как пожелание легкости в сердце. Они очень-очень милые. Это лисичка с зайчиком. Они дружат. Очень такие тепленькие, миленькие открыточки. Они чистые. Это для подарка. Это тоже чистая открытка. И это тоже для подарка. Туда же, куда и аисты. Золотый птах. Золотая птица. Дальше набор с открытками, с птицами Беларуси. Также полетит туда, куда и аисты. Такой наборчик. Тут 1, 2, 3, 4, 5 открыточек. Птички Беларуси. И 2 конверта первого дня, которые тоже вы могли видеть в предыдущих видео. С такими марками почтовыми. Полетят же туда же, куда и аисты, как вы могли догадаться. Вот такая папка с котиками. Это мама мне купила сама. Я не заказывала, не просила, не видела, не знала. И это такой подарочек-сюрприз. Поэтому он останется со мной. Моя подписка на газеты с японскими кроссвордами. Сикоку-шикоку. Будем играть. И последняя вещь. Давайте опускать камеру. Это набор открыток. Называется «Легенды и тайны замков Беларуси». Мама их купила и думала, что это открытки, которые можно отправить по почте. Но нет, нельзя. Здесь есть текст, описание к каждому архитектурному строению. Но если очень хочется отправить, конечно, это можно все заклеить белой бумагой, оформить и отправить. Но я не хочу, потому что я большой любитель замков. Я во многих была. Вот такое оформление красивое. Описание, что здесь. 10 открыток. Красивые виды. И вот эти 10 открыток с разными замками.
Я думаю, что я могу вам прочитать все, что написано на оборотах. Если хотите, слушайте, а если не хотите, просто перематывайте видео дальше. Я укажу, на какую минутку перемотать. А пока, я думаю, давайте почитаем для тех, кому интересно. Вот эти все мифы и легенды, что в каких замках происходило. Поехали! Первый замок – это Косовский замок. Я здесь была. Он очень красивый. И что нам о нем пишут? Тайны Косовского замка. На живописных холмах Брестской области в местечке Косово возвышается замок, будто сошедший со страниц готического романа. Дворец графов Пусловских, украшенный 12 башнями, был заложен в 1838 году по воле Вандалина Пусловского, промышленника, мецената и мечтателя. Его замок стал воплощением романтической мечты о средневековье, выстроенной в кирпиче. Однако даже самые прекрасные стены могут скрывать тени прошлого. По одной из легенд, один из знатных гостей дворца воспылал страстью к молодой служанке. Девушка отвергла его настойчивые ухаживания с упрямой решительностью. В припадке гнева он велел выгнать девушку в коридор, где, как известно, по ночам бродил сторожевой лев, живая экзотика, содержание которой подчеркивало богатство Пусловских. С этой ночи девушку больше никто не видел. Но спустя год в замке начали происходить странности. Зимой и летом в одной из спален на окнах появлялась изморозь, которая не таяла до рассвета, а в тишине зала слышался еле уловимый плач. И люди утверждали, что видели легкую женскую фигуру в светлом платье, исчезающую в коридоре. В настоящее время восстановленный Косовский замок распахнул двери для гостей. Здесь работает музей, а по ночам, когда стихает гомон туристов, тени прошлого вновь вступают в свои права. Вот такая история. Я про льва не знала. И только благодаря этому набору я узнала, что, оказывается, в замке содержали льва настоящего. Идем дальше. Следующая открытка – это Несвежский замок. И почитаем его историю. Черная панна Несвежского замка. Каменный замок в городе Несвеж, построенный в XVI веке Николаем Христофором Радзивиллом-сироткой, стал не только неприступной крепостью, но и сердцем легенд, которые и поныне волнуют умы. На протяжении нескольких столетий это была главная резиденция могучего рода Радзивиллов. Но помимо архитектурного величия и музейной славы, замок овеян мистикой. Главная его тайна – черная панна, тень юной королевы Барбары Радзивилл. По преданию, красавица была отравлена по приказу матери своего супруга, короля Сигизмунда II Августа. Мать, королева, происходя из знатного рода Медичи, не простила сыну любви к недостойной, в кавычках. Аптекарь, подосланный королевой матерью, подсыпал яд, и вскоре Барбара скончалась в страшных муках. Всего через полгода после коронации. Сигизмунд не мог смириться с потерей. Он вызвал медиума и попытался вызвать дух любимой. Предупрежденный не прикасаться к призраку, он все же бросился к ней, заключив ее в объятия. С того момента душа Барбары осталась в ловушке между мирами. И, как говорят, с тех пор по ночам в тишине замка раздается шорох ее шагов. В тени коридоров мелькает силуэт женщины в черном. Сегодня Несвежский дворцово-парковый ансамбль внесен в список всемирного наследия ЮНЕСКО. И хотя здесь царит порядок и музейная тишина, дух черной панны по-прежнему живет в камне. Такая вот интересная история. Переходим к следующей открытке. Гомельский дворцово-парковый ансамбль, дворец Румянцевых и Паскевичей в Гомеле. Я здесь была. Это не просто музей, а своеобразная энциклопедия имперской эпохи. Его стены видели политические интриги, парадные приемы и семейные традиции. Построенный в XVIII веке, он стал одним из самых красивых дворцов на востоке Беларуси. Но самую загадочную страницу истории дворца скрывает легенда о черном бриллианте. Камень, как утверждают, был вывезен из Персии фельдмаршалом Иваном Паскевичем. Трофей войны и реликвия зла.
Считалось, что он приносит бесплодие и несчастье. И действительно, чета Паскевичей осталась без наследников. Говорят, что Ирина Паскевич, узнав о проклятии, замуровала камень в стенах усыпальницы, надеясь положить конец бедам. Сегодня дворец жив как никогда. В нем располагается краеведческий музей, проходят выставки и концерты, но в часовне у семейной гробницы до сих пор царит особая тишина. Быть может, именно там, за стенами, скрывается проклятый камень, чья тайна еще не раскрыта. Такая история. Следующее красивое здание – это Лошадская усадьба. Призрак Лошадской усадьбы. Минская Лошадца – это уголок тишины и света в сердце Минска. Ее парк обнимает старинную усадьбу, которая в конце XIX века превратилась в символ утонченной жизни. При Евстафии Любанском усадьба расцвела. Балы, музыканты, французские архитекторы и личные ванны – все для любимой супруги Ядвиги. Но счастье обернулось трагедией. В 1905 году, в день своего рождения, Ядвига была найдена мертвой в реке Свислочь. Загадка ее смерти осталась неразгаданной. Одни говорили о ревности, другие – о несчастной любви и предательстве. Так или иначе, с тех пор парк Лошадцы не знает покоя. Призрак Ядвиги в белом платье, бродящий у берега, стал частью городской мифологии. Его видели в лунную ночь, слышали ее плач под окнами, словно сама усадьба не может забыть свою хозяйку. Сегодня здесь работает музей, парк ухожен, а тени прошлого, они просто стали частью Лошадцы, как ее липы и старые аллеи. И там очень красиво. Я там гуляла лет 10 назад. Это действительно очень красивое место, и парк, и само здание. Следующее место в Беларуси. Я так его и не смогла узнать. Мне казалось, что я здесь бывала, но это здание, если это то, где я была, оно уже в виде разрушки, в виде руин. Я хочу уточнить это. Если оно стоит на берегу реки, то когда проходишь внутрь и выходишь с той стороны, то видна река. Не знаю, я не уверена, но очень похоже внешне. Усадьба Агинского в Залесье. В Залесье, среди озер и холмов Гродненской области, спрятана усадьба, которую часто называют Северными Афинами. Хозяин усадьбы Михаил Агинский принял участие в восстании 1794 года под предводительством Тадеуша Костюшко. Именно сюда, после поражения, лишившись надежд на восстановление Речи Посполитой, устав от изгнания и политических бурь, вернулся Михаил Клеофас Агинский, дипломат, сенатор и автор бессмертного полонеза «Прощание с Родиной». Здесь звучала музыка, велись беседы о судьбе Европы, проходили балы, званые вечера, собирались известные представители мира искусств. По легенде, накануне отъезда во Флоренцию Агинский сел за рояль и, глядя на парк, навсегда оставляемый им, написал мелодию, в которой звучат ноты тоски, надежды и прощания. Он уехал, оставив рукопись на пюпитре, будто часть души, которую невозможно было забрать с собой. Сегодня в усадьбе действует музей. На музыкальных вечерах исполняются произведения самого Агинского, и если прислушаться, под сенью деревьев можно уловить отголоски мелодии. В них дыхание истории Беларуси. Такая история Беларуси с этим зданием. Следующий дворец. Такое изображение. И легенда дворца Потемкина. На востоке Беларуси, в городе Кричев, возвышается величественный дворец, построенный в честь самой Екатерины II. Григорий Потемкин, фаворит императрицы, пожелал возвести его в форме буквы «Е» в честь имени Екатерины. Строительство завершилось в 1787 году, и вскоре в этих стенах побывала сама государыня. Но не только архитектурная изысканность и царское присутствие делают дворец особенным. С ним связана история чести и предательства. Когда Екатерина прибыла в Кричев, дворяне собрались, чтобы оклеветать Потемкина. Лишь один шляхтич, Ян Галынский, отказался участвовать в заговоре.
Потемкин оценил верность. Дворец вскоре был передан Голынскому. Прошли годы. В 1898 году здание пострадало от пожара. Его восстановление так и не было завершено из-за войны и революции. Однако само здание выстояло, сохранив не только стены, но и дух времени. Некоторые уверяют, в вечерние часы в зале с колоннами будто слышны отголоски голосов, звуки дворцовой музыки и запах старинных духов. Или духов? Духов, наверное. Сегодня в отреставрированном дворце размещаются исторический музей и ЗАГО. Я впервые вижу это слово. Видимо, у меня день прожит не зря. Я изучу, что это значит. И, возможно, именно здесь, в тишине комнат, все еще слышны шаги императрицы. Вот здесь. Следующая открытка мне очень нравится. Я очень люблю рыцарскую тематику. И давайте почитаем. Лидский замок и его рыцари. Лидский замок, возведенный по приказу князя Гедемина в 1323 году, служил форпостом обороны от натиска крестоносцев. На его долю выпали битвы, осады, смена эпох, от борьбы с татарами до интервенций шведских войск. Но в памяти народной замок сохранился не только как бастион, но и как место героической трагедии. В 1394 году крестоносцы осадили крепость. Ее защитой руководил князь Дмитрий Корибут, пообещавший стоять до последнего. Однако, когда стало ясно, что враг прорвется, он бежал тайным ходом, оставив своих людей на гибель. Все погибли. С тех пор, как гласят рассказы, в пустых залах Лидского замка по ночам слышен звон оружия и шаги невидимых стражей. Их души остались в камне, как укор бегству, как присяга, которую они сдержали до конца. Сегодня Лидский замок живет новой жизнью. Здесь проходят рыцарские турниры и фестивали, а легенда о погибших защитниках делает каждую экскурсию особенно живой. Люблю эту картинку. Следующая открытка – привидение старого замка в Гродно. Старый замок в Гродно – это не просто крепость, а живой свидетель целого тысячелетия в истории Беларуси. Его стены помнят княжеские пиры, королевские интриги и войны. Построенный на крутом берегу Немана, он стал резиденцией великих князей литовских и польских королей. В этих стенах принимались судьбоносные решения и вершилась история. Как гласит легенда, после смерти Казимира IV Ягеллончика покой в замок так и не вернулся. Король завещал быть похороненным в Гродно, но его тело перевезли в Краков. И вот спустя год в залах замка стали замечать бледную фигуру в королевском плаще. Первым, кто увидел призрака, стал его сын Александр, затем Елена Московская и даже Стефан Баторий. Казимир возвращался в Гродно то ли в поисках покоя, то ли в знак того, что его воля осталась нарушенной. Сегодня здесь располагается Гродненский государственный историко-археологический музей. И если вы вдруг услышите в тишине легкие, быстрые шаги, не пугайтесь. Возможно, это просто король обходит свои владения. Следующая открытка – это Витебский дворец губернатора. Витебск – это областной центр, область Витебская, где находится мой город Новополоцк, где я родилась и жила в Беларуси. Так что это не так уж и далеко от меня в прошлом. Над широкой гладью Западной Двины, и, кстати, на реке Западная Двина как раз и располагается мой город Новополоцк, вот прямо на ней. Над широкой гладью Западной Двины возвышается величественный дом, бывшая резиденция губернаторов Витебска. В его стенах бывали герцоги и цари, в том числе Александр Вюртембергский и Константин Павлович, брат императора Николая I. Именно здесь, в 1831 году, Константин скончался во время эпидемии холеры. Но особенно запомнились витеблянам, витебляне – это жители города Витебск, события 1812 года. В этих стенах останавливался сам Наполеон Бонапарт. Для его приезда разрушили часть старого города, выстроили площадь, обустроили личную церковь в одной из комнат.
В Витебске он отметил свой 43-й день рождения, задумался о зимовке и, как утверждают, почувствовал предвестие беды. Покинул Витебск Наполеон внезапно, словно предчувствуя развал своей кампании. В пустых залах дворца, по преданию, иногда до сих пор слышны шаги в сапогах и щелканье шпор. Возможно, тень императора продолжает обдумывать свои военные ходы. Сегодня здесь Витебский краеведческий музей, но стены помнят все – и королевскую роскошь, и горечь поражений, и дыхание империи. Вот так к нам наведывался Наполеон. И последняя открытка с очень красивым замком – Белая пани Мирского замка. Мирский замок в Гродненской области – одна из ярчайших жемчужин архитектурного наследия Беларуси. Построенный в XVI веке магнатом Ильиничем, он стал первым частным замком на белорусской земле. В разные времена хозяевами здесь были Радзивиллы, Витгенштейны, Святополк Мирские. Каждый из них оставил свой след в его истории. Но самое глубокое впечатление оставила Белая пани, призрак юной Софьи, дочери последнего владельца замка. Говорят, все началось с решения Николая Святополка-Мирского вырубить старый яблоневый сад ради создания пруда. Работы велись с размахом, и однажды несколько лесорубов трагически погибли. Их семьи прокляли барина, пообещав, что вода заберет столько жизней, сколько деревьев было срублено. Пруд действительно оказался проклятым. Первой жертвой стала Софья. Девочка утонула, не дожив до своего 13-летия. С тех пор по замку скользит ее тень. Одни видят белесое пятно, другие – прекрасную девушку в легком платье, исчезающую в воздухе у воды. Сегодня Мирский замок – музей, охраняемый ЮНЕСКО, где история и мистика переплелись в причудливый узор. В его залах все еще слышится дыхание древности, а окна, особенно те, что выходят к пруду, иногда покрываются инеем даже летом. Это очень красивый замок, я здесь была. И очень жаль, что здесь всего 10 открыток, и не все архитектурные сооружения запечатлены здесь, потому что я знаю, что в Беларуси есть гораздо больше таких мест. Какие-то из них восстанавливаются, какие-то из них в виде руин, разрушек стоят. Я, как любитель такой тематики, я объездила очень многие места в Беларуси, и, к сожалению, здесь не увидела 2 мест, которые, как мне казалось, нужно было точно поместить сюда. Замок в Гальшанах и дворец Сапегов. Но, как есть, возможно, есть другие наборы, и когда-то у меня появятся другие изображения других замков. Но хорошо, что здесь есть вот этот. Я очень люблю этот Косовский замок, и где-то я читала информацию. В нем 12 вот таких башен, но на переднем плане самые большие 4 олицетворяют времена года. Вот такой набор. И вот такой был конверт. Упс. Я с вами прощаюсь. Возвращайтесь к той настоящей Оле. С возвращением вас. Надеюсь, вам понравилось. И давайте продолжим уже в настоящем времени. Открытки. Это открытка от Рэя. Рэй из Филиппин. И мы с ним не так давно познакомились, потому что я нашла его канал. Он начал вести канал на Ютубе, и я очень его рекомендую. Он показывает, какие открытки он получает, и также отправляет. И он показывает очень красивые виды. Он снимает очень часто на природе, а также на свежем воздухе, не именно на природе, а и в городских мотивах, и на каких-то побережьях, в общем, в очень красивых местах. И также почтовое отделение, там можно увидеть очень красивые. Мне очень нравится смотреть его видео. Так мы и познакомились, я ему написала, когда нашла его канал. Так что очень-очень-очень рекомендую, посмотрите. И вот такую чудесную открытку он прислал. Это первая открытка от него. Мы договорились, что мы обменяемся открытками. Я ему уже тоже отправила. Правда, не открытку, а конверт. Там же и открытку, и еще кое-что. И такое милое украшение, вернее, декорация, декорирование открытки. Вот такие почтовые марки филиппинские. Очень-очень классный и смешной кот. Куда-то на метле летит будто бы. И, кстати, да, вот, посмотрите,
Его вот так можно найти в интернете. И я думаю, он будет рад, если у него появятся новые зрители. И такая чудесная открытка с органом. Я очень люблю звучание органа. Там, где я раньше жила, в Беларуси, в соседнем городе, в Полоцке, в самом древнем городе, в Полоцке, есть Софийский собор, и там орган, и проходят концерты органной музыки. Я была несколько раз, мне очень нравится. Простите. Следующая открытка от Мартина из Германии. Мой дорогой Мартин, который часто присылает мне открытки, прислал чудесный подарок на день рождения. Сейчас он в путешествии в Польше до сих пор, и он отправил мне из Польши эту открытку. Мне очень нравятся вот эти почтовые марки польские. Они такие яркие, веселые. Вот такая открытка и лава, мультивиды, красиво. Следующая открытка из Беларуси. Девушка Ната, мы с ней время от времени переписываемся, у нее тоже есть свой канал, но она, к сожалению, уже почти год его не ведет. Очень жаль, потому что мы могли смотреть, как она также получает почту и украшает открытки для отправки. Это поздравительная открытка, я все еще получаю поздравительные приветы, хотя день рождения у меня был в конце мая, но мы еще получаем почту на эту тему. Такая почтовая марка, соломоплетение, как белорусское рукоделие такое, ремесло. И вот такая яркая, веселая открыточка. Очень симпатично. Дальше у нас открытка от Рене из США. Посмотрите, какая она большая. Оп, вот такая. Такая классная. Конечно, единороги. Мы с Рене члены банды единорогов. И вот такой вид. Очень красиво. Простите опять, что я хриплю. Я немного приболела, потому что у нас погода, такая пасмурная, дождливая, иногда ветер. Терпите, пожалуйста. И также от Рене конверт, тоже с единорогом. И это конверт также ко дню рождения. Я все еще мысленно в своем дне рождения. Это открытка. Очень классная открытка с собаками. С веселыми собаками праздничными. Пафти тайм. Классно. И тут такой щеночек. Очень приятно, очень супер. И это подарки. Это 2 набора наклеек. Очень миленькие. Такие хорошенькие. Ой, класс. Это конверт от Тани из Мюнхена. Мой самый первый друг по переписке. Когда я только узнала о посткроссинге и присоединилась к нему в 2021 году. И мне попался ее адрес в официальном посткроссинге. И у нее было написано, что если хотите, давайте будем друзьями по переписке. Я захотела, для меня это все было тогда в новинку. И это мой первый друг, и мы до сих пор переписываемся. В основном это письма, но иногда Таня может прислать мне всякие интересные вещи. И посмотрите, что здесь. Это календарик. И это календарик именно на этот год. Хотя здесь нигде не написано, но здесь есть всякие пояснения, потому что, как я вижу, это что-то вкусное. Это какая-то еда, вы видите это? Это так классно, но я еще не читала это письмо, оно вчера пришло, и я немножечко дозирую себе информацию в моей голове, поэтому я оставила на потом, чтобы с удовольствием в спокойной обстановке прочитать его. И 2 конверта от Шармейн из США. Посмотрите на эту дату. 9 января мне Шармейн отправила это письмо, мы его ждали, оно не пришло. Оно где-то гуляло по миру, поэтому Шармейн мне вместо этого, повторно отправила конверт. И если вы помните, я уже получала от Шармейн такого милого единорога в стразах, а также вот такие скрепки-котики. И так как этот конверт не дошел, Шармейн мне по новой отправляла такое вложение.
Ну, и здесь открыточка, и это открытка, которую я создавала сама, печатала. Я подарила Шармейн несколько экземпляров. Это была зима, это было актуально. Это как бы мой Барт лепит снеговика в кофточке. И она подписала вот так мне открыточку на польском языке. Шармейн немного учит польский язык. И так классно в июне получить открытку, которая была отправлена зимой. Очень классно. Но главное, что это не потерялось, и это пришло ко мне. И последний конверт, также от Шармейн, это уже конверт настоящего времени, конверт с поздравлениями ко дню рождения. Здесь открытка с днем рождения. Вот такая, яркая. И подарки. Набор вот таких стикеров. Классная, полезная вещь. Набор вот таких тегов бумажных. Они такие нежные цвета эти, хорошенькие. Тоже очень полезная вещь. Здесь набор стикеров. Такие классненькие. Праздничные. Единорог. Очень классные. И здесь в пакетике разные мелкие штучки. Сейчас посмотрим. Все достала. 2 таких милых ленты. Очень милых ленты. С котиками. Это очень мило. Супер. Вот такая красота. Правда классно? Гибкая. Я придумаю, что с этим сделать. Пластыри с единорожками. Мне уже Шармейн присылала пластыри с единорогами. По-моему, они были побольше размером. Эти поменьше, но не менее милые от этого. И вот такой яркий пластырь. Я обожаю такие яркие кислотные цвета. Дальше это стикеры в форме котика. И всякие... Давайте опущу камеру. Оп, оп. Всякие бумажечки и наклеечки. Ой, бойки. Бумажечки и наклеечки для украшения. Посмотрим быстренько. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Вот. Столько красоты. Поднимаем камеру. И это все, что касается этой части месяца. Возможно, в этом месяце будет всего лишь 2 части. Я просто хотела скорее снять первую часть, потому что я уже понимала, что та вставка, которую вы смотрели, если смотрели, она достаточно длинная. И я не хотела перегружать видео, по времени делать его слишком длительным, чтобы вы не скучали, хотя оно получилось длинновато. Я думаю, что следующая часть будет уже в конце месяца. Я не думаю, что будет много почты. Май был такой слишком насыщенный на почту. Там было 5 частей входящей почты. Ну, посмотрим, как будет здесь. Я желаю всем отличной почты. Давайте дружить. Пока!